саженцы ели голубой каста, ежегодно вытягиваясь на 20 см и вырастая до 8-15 метров, становятся прекрасными вечнозелеными деревьями, обладающими фитоцидными свойствами. Крона плотная, конусовидная, голубовато-зеленые хвоинки, жесткие и колючие, покрыты восковым налетом. Размножается растение семенами, получаемыми из древесных шишек, и крупномерами. Особенности ухода: устойчиво к холодам, пыли, дыму и ветру. Любит неагрессивный солнечный свет. Хорошо растет на черноземах и суглинках, требует дренированной почвы. Не переносит избытка влаги и жары. В летний сезон нуждается в регулярном еженедельном поливе. Ель голубая костер — это дерево высотой 2500-3000 см. Вы можете купить это растение в нашем интернет-магазине в сосорта.ру. У нас огромный ассортимент семян, луковиц, рассады, саженцев и крупномеров. Доставка по всей России и СНГ. Для заказа перейдите по ссылке, которая находится под этим видеороликом, в описании. Лайкайте наши видео и подписывайтесь на наш канал, чтобы раньше всех узнавать про новинки российской и зарубежной селекции.